второй день экскурсии. Мы выспались в нашем номере. И сейчас едем на следующую... Да, следующую экскурсию едем. И посмотрите, какой у нас вид из окна. Это просто шикарно. Это наш номер. Это наш номер, да. Идемте посмотрим, что там, красоту эту всю. Вот она, красота. Отель тут еще строится. Он еще не совсем достроенный. Внизу бананы растут. Посмотреть на эту красоту с другой стороны. Я сейчас приду. Блин, здесь очень красиво, конечно. Жить здесь. Я в отеле нашел аквариум. Нифига себе, она огромная. Смотри, какая она огромная. Как ее снять? Смотри, какая она огромная. Еще одна огромная есть. Ого, их, наверное, потом кушают, что ли? Или оставляют. Нифига себе. А здесь еще одна большая. Еще есть большая? Две, а еще вторая. Ух ты, но у них такой аквариум грязный, да, Яна? А у нас такой дома чистый против них. Ну, тут рыбки очень большие, они, наверное, много какают, а у нас маленькие совсем рыбки. Прикольный аквариум. И что же есть такие рыбы, как у нас? Видишь, какой интересный отель? Как у нас вот эти Да. Мало того, что тут рыбы, еще и такой вид. Все, Ян, выезжаем. Ура! Все, поехали на мини-пикадама. Остановку здесь есть какой-то водопад, не знаю, большой или маленький. Мы сейчас посмотрим на него. Вон оттуда он течет. Макаки. Ой, смотри, вон обезьяны, макаки. Но. Ой, вот и водопад. Не маленький, течет сверху аж. Горный тоже. Даже купаются. Они там стираются сразу. А, он даже с мылом моется. Красота! Перепрыгивай, перепрыгивай. Во, молодец. Оп. Так, тут с папой за ручку только. Яна, бери. Проходи вперед. За дядей иди. Ой, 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 держи его. Может, туда не надо идти?
Кто еще хочет? Маленькие боятся. Так хватает, убегают. Обезьяна, смотри, какая с бейбичкой бананчик взяла. Ой, она голодная. Смотри, какая она голодная. Конечно, у нее бейби. Вот от всех разогнал вожатый. Это мальчик. Это командор с этим пакетом. Да? Смотри, какой, а наглый пришел. Дайте пакеты. А там такие... Да, давайте им пакет веса дадим. Все равно его выкидывать, он испортился. О, я боюсь, когда ты даешь. Класс! Давайте другим еще там. Еще. Ну дай маме, дай маме. Класс! Подожди, я хочу тебя сейчас сфотографировать, как ты даешь. Тут целая куча с бейбиками. Это... Вот тут царь сидит главный. Самый главный ихний. Дай. Даешь обезьянке? У нее тоже, видать, бейбики есть. Видишь, у нее сися. Ой, и там еще одна бейбичка, обезьянка. Зря вы нам здесь остановили, мы сейчас не уедем. Сейчас щеки набиты снизу. Ага, щеки набили, посмотри какие. Сейчас будут кушать потом весь день. Класс. Ну да, он как хомяк. Хомяк тоже. Мы поднимаемся на Малый пик Адама. Тут такая горная местность. Когда сильно дождь будет, очень редкий катается, который дороги, поэтому гора упал. Смотрите туда, на упал горы. Ага. Когда сильно дождь. А это вот когда был дождь? Подниматься на Малый пик Адама, туда на тук-туке, назад пойдем пешком. Ян, ты к маме? Ты хочешь с дядькой ехать, Ранди? Ну едь с Ранди тогда. Смотри какой. Поедешь с Ранди? Да. Ну давай, только хорошо себя веди. А я с папой. Оставили нас наедине. Красота. Здесь везде красиво. Это дорога к пику Адама. Ага. Там вот пик Адама, видишь, где аж? Далеко-далеко. Там люди стоят сейчас. Мы туда сейчас едем, да? Наверное. Национальная их одежда, девчонки красивые идут, все в беленьком. Поднимаемся по ступенькам на мини-пик Адама. Тут очень много ступенек. Кто говорит 1200, кто говорит 1500, кто вообще 3 сказал. Давай считай, Андрей. Читай. Я могу только читать. Читай. Ян, ты умеешь много считать? Нет, не так много.
Девчата красивые спереди. Да, вперед, вперед. Иди. Ну, ты же все руками К девчатам? Ну да. Давай. Ранее меня отпустили. Чё, Ранди? Что? Устал? Да. Я думаю, хватит. Ты что, дальше я не хочу. Ты остановишься тут? Да. Мы почти добрались на самый верх. Фух. Высоко-высоко уже. Сколько тут метров над уровнем? 1800. Мы почти там. Фу, все запыхались. Красотень. නැත්තව කා හිට මරි බැංකුවට බැංකු මොකද බැංකුවට යන්නේ не массив я тогда Этот камень хочу. Да-да-да, кому-то если по голове. Ян, не надо такой большой. Все, идем дальше. Я, там люди? А там могут быть люди, Ян. Все. Смотри, сам не улети вместе с камнем. Я осторожно. Мне честно растет. Идемте вниз. Я хочу этот. Все, последний, Ян. Спускаемся вниз, мы обсмотрели все. Теперь куча ступенек вниз. Это все руками, да? Вот они собирают чай здесь. Эти женщины собирают чай. Гуава. Если еще раз покупать билет, иногда ты покупаешь на визу, они говорили... Вон Пикадама, вот там мы оттуда сейчас вернулись. А Ян уже хочет в ресторанчик паузу сделать, мороженое скушать, да? У Яна новый друг Ранди, он сказал, к нему еще раз в гости приедет. Даже с нами на тук-туке не хотел ехать, сидел с Ранди. У этих коров молока вообще нету. Посмотрите на их вымя. Пусто. Пустые вымя. Не то, что наши коровы. Тут все
еще чай растет. Чуваки, которые нам экскурсию делали. Крутые. Можно их смело брать для экскурсий. Маленькая пауза в очень красивом ресторанчике. Какие шикарные цветы. Это, наверное, продается здесь. Красивое место. Ой, а тут попугайчики даже есть у них. Смотри, какие птички классные. Канарейки нет, или что это? Я не знаю, что это. А вот смотри, как они красиво делают с розочками, да? А здесь еще смотри. Ой, а тут попугайчики или что это? Да, не попугайчики, это вот Такие милые, да, Ян? Ой, тут еще есть другие. Милые птички? Ян, там еще есть хазы. Идем, там еще зайчики есть. Ой, там еще хазы что-то нету. Но тут есть другие попугайчики. Такие милые, да? Иди за Денисом назад, там он где-то еще зайчики есть. Только аккуратно. Куда-то мы идем. Ян, за ручку держи, пожалуйста, Дениса. Далеко зайчики? А вон зайчики. Ой, какие там попугаи. Смотри, зайчики. Попугай. Ой, смотри, какой он классный, вверх ногами ходит. Иди сюда, иди. Кричат. Ян, иди туда. А вон эти морские свинки. Ян, смотри сюда. Сюда, сюда. Сюда. Я. И морские свинки. Тут вообще зоопарк. И вон, смотри, какие курочки или что это. С такими хвостиками. Да, попугай? Тут зайчики, смотри, еще. Ты наш все хочешь. Ян, давай вперед. Это голуби такие, Ян, это голуби. Давай, проходи вперед. И это тоже голуби. Нет, другое что-то. Это такие голуби. И тут зайчики. И там зайчики. Смотри, какие птички красивые, сынок. Я видел уже. Смотри, какая птичка. И там птичка синичка. Это уточка. Это уточка такая, какой-то цыпленок какой-то непонятный. Там еще один есть. Там еще один есть, там еще один есть. Да. Яичко принес, смотри, курочка. Это перепелиные яйца. Вот кто несет перепелиные яйца. Помнишь, ты был маленький, ты эти яички любил кушать? Да. Вот мы нашли теперь. Мы теперь знаем, кто несет перепелиные яйца. Это перепелочки, значит. Там внутри может еще бейбичка. Может и бэйбичка быть. Здесь очень прикольный такой ресторанчик, милый. И работают здесь приятные люди. Ой, а здесь вообще классно, если вдвоем. Мостик.